И в завершении выпуска в Центральном парке Люберец состоялся детский фестиваль-конкурс «К истокам». Он был посвящен 75-летию битвы под Москвой. Ребята из летних лагерей в течение нескольких месяцев готовили песни военных лет. И в сопровождении своих музыкальных руководителей в дни каникул пришли в Центральный парк, чтобы исполнить произведения, посвященные Второй мировой войне. Дружба – это счастье жизни! Дружба – это мир навеки! Пусть о чистом мирном лете помнят дети все на свете! Каникулы – не повод бездельничать. Люберецкие школьники из летних лагерей собрались на открытой веранде Центрального парка для того, чтобы исполнить песни военных лет. Сегодня мы пришли на мероприятие в Люберцах, которое посвящено Великой Отечественной войне, ну, началу Великой Отечественной войны, что мы должны спеть песню и дать память о наших предках, которые прожили эту Великую войну. Участники фестиваля спели композиции, посвященные 75-летию битвы под Москвой. Так ребята почтили память своих прадедов, которые воевали за мирную жизнь сегодня. Школьники в течение нескольких месяцев готовились к этому дню. Репетировали песни, стихотворения. Каждый ученик на фестивале знал историю великой победы своей страны. Даже проливной дождь не испортил боевой настрой участников фестиваля. Наша главная задача – патриотами расти. Только так, а не иначе, чтоб страну не подвести. В заключение фестиваля ребята исполнили всеми любимую военную песню «Катюша». Яблони и груши. Екатерина Скрижалина, Дмитрий Шарапов, телеканал ЛРТ.